Здравствуйте, дорогие друзья! Всегда очень приятно сообщать хорошие новости. Вчера я встречала в аэропорту двух лохматых гигантов. Карго позади, оформление, перелет тоже позади. И вот они в Москве. Эмоции просто зашкаливали. Какое-то счастье видеть спасенных красавцев, а они правда шикарные. Не хватает профессиональной помывки, и это будут чудо-собаки. Вы знаете, у меня дыхание сперло при виде одного и другого. Назвали мы их Самсон, это самый большой, и Зевс, тот, что поменьше. Конечно же, без вас, без вашей помощи, друзья, этой радости я бы не узнала. Друзья, я не устану благодарить вас. Ваша помощь пришла вовремя. Как же здорово, что вы есть. Как здорово, что вы помогли в очередной раз. Спасибо, огромное спасибо от меня и от наших вот этих двух гигантов. Мы смогли, мы справились, мы успели. И вот они в Москве. Вы знаете, эмоции в минуты встречи просто переполняли, захлестывали меня. Дыхание сперло, но настолько красота поглотила полностью. Самсон – это невероятная махина, сколько в нем красоты, могущества с виду. И такой стеснительный, скромный, добродушный, с характером котенка. Это удивительное сочетание несочетаемого. Какое удовольствие видеть их здесь, познакомиться с ними, увидеть в полном их здравии. И какой Зевс замечательный парень. Я могу бесконечно восхищаться, восторгаться. Аж дыхание останавливается. Большие, добротные, невинные существа. Такие ненужные там никому. Эх. Прям языком показывает, что он пить хочет. Он тоже хочет. Там есть вода еще? Да, у меня есть. Ты мой хороший. Ну ты нет, ты не земной. Я даже не знаю, что ты. А какие лапищи. Ой, боже, боже, боже. Они вам не сказали, они друг с другом дружат? Да, у меня есть на видео, как они обнимашки. Сейчас так посадить. Да не будем после стресса рисковать. Все-таки надо не в стрессовой ситуации это все экспериментировать. Все. Покажи мне свою мордочку. Покажи, мой хороший. Покажи, да мой хорошка. Вот это да. Давайте вниз. Я такое не видела красоты. Он боится просто, у него шум кругом, он боится. Ой, ну подождите, у меня просто дар речи пропал. Я не видела такую никогда красоту. Как я хочу тебя поцеловать. Тебе же можно целовать? Покажи зубки. Нельзя. Ой, какие молодые зубки. Ой, боже мой. Люди, вы не видели такую красоту никогда. Никогда. Тут колтуны, да? Килограммовые. Да, это надо заниматься. Малышенька, почему ты такой добрый родился? Большой и добрый. Даже тойчики не бывают такими добрыми. А ты не гавкаешь ничего, да? Ну, прыгай. Давай. Давай, прыгай, мой золотой. Прыгай. Дайте эту штуку. Пойдем. Ай, молодец, давай. Не пусть, никто тебе не помогает. Давай. Ой. Ой, жопа-то какая большая, а? Ой, ты мой хороший. Сейчас надо. Куда ты идешь?
Боже мой, я такого не видела. Какие у меня эмоции, вы не представляете. 50 килограмм. Вот это красота. Вот это красота. Я не могу передать, какая красота. Если мы отмоем, то это будет сказочно. Очень сказочно. А что у меня внутри, малыш? Малыш, мы тебя же спасли. Мое солнышко. Мое солнышко, лопоушка. Лопоушка, ты мое солнышко. Мое солнышко. Так. Куда? Тебе что, опять в клеточку надо? Ты меньше пить хочешь, да, малыш? Он там друга своего ищет. Какие лапоньки у тебя. Все, напился, нахлыстался. Ух ты. Ух ты. Этот чуть посмелее, чем бельгиец. А, воды еще попей. Что там, кто-то? Думаю, хорошка. Хорошка. А он туда. А, ты тоже сюда? Тебе Конечно. по делам? А, ты молодец, ты в машину сам залезаешь. Ох ты мой хороший. Ты что ли приучен, да? Приучен. Ну а нам предстоит с ними работа. Они очень с густой, неухоженной шерстью, как войлок свалявшийся в колтунах. Им будет очень жарко, впереди лето. Надо обязательно их отмыть, расчесать. Это очень нелегко, увидев их шерсть. Будем приводить их в порядок, чтобы их кожа, шерсть задышала, чтобы они были чистыми и еще более красивыми. Ну а далее только в пиар. Заканчивается регистрация билетов и оформление багажа пассажиров, вылетающих рейсов, В этот же день прилетела и мамка со щенком. Мамка Тася. Та самая мамка, которая пыталась перевести через дорогу своего ребенка, своего щенка, оставшегося одного в живых, но не могла, потому что машины сновали туда-сюда. И они стояли у дороги, не зная, как перейти. Тогда мы их спасли. Спасли волонтеры, спасла девушка Наталья. Они прожили пару недель в Якутске в ожидании самолета. И вот они тоже прилетели, они тоже в Москве и тоже на моем кураторстве. Друзья, я прошу вас, поддержите нас. Они на платной передержке, и нам очень нужна помощь и на них тоже. Прилетел у нас и Лютик, спасенный из ППЖ, который оказался девочкой, поэтому дали имя Фаня, Фанечка. Осваивается в большой и дружной компании. Завтра приедет врач осматривать девочку. Все по плану, все в штатном режиме.
Таю, которого вы помните все. Мы его спасали, вывозили, проводили обследование, у него выскочила шишка, и анализ показал гистиоцитому. Хорошо, что вовремя заметили. Пока наблюдаем и пьем таблетки, что прописал доктор. Кажись-ка, подожди. Что за ранка у тебя здесь? Кто-то покусал, да, из больших собак? Ты девочка, мальчик? Покажись-ка. Друзья, посмотрите, пожалуйста, вот на эту малышку, девочку. Одна выживает на помойке. Кое-как выживает. Это небольшая взрослая собачка. Может, не взрослая, может, подросток. Как жалко ее, она размером с кошку. Может быть, ей годик, может, 1,5. Если у кого-то дрогнет душа, может, кто-то хочет ее спасти, взять себе, приютить, напишите нам в комментариях. Мы постараемся ее привести. Но там, конечно же, ее никто не приютит, никто не возьмет себе. Там она просто погибнет.